как матрос, говорит не компас, а компас. Психиатр, внимание, амания. У любителя языка с собой про запас. Поцелуй в засос и шизофрения. А пионы — это карманные облака. Если бы мне дарили пионы, я бы людей целовала от пола и до потолка. Как моряк моряка, как шпион шпиона, прямо в сердце, в самый бутон пиона, основательно и наверняка. Сижу в горячей ванной. Позвонила мама и сказала, это я у тебя в Facebook прошла. Ты что там, снова втюрилась в поэта? Да, Коля, я ведь тоже человек. Хочу, возможно, легкой, слабой доли для бестолковой дочери своей. Мамаша, это шутка, говорю я. Сама включаю видео, где вышеупомянутый поэт стихи свои читает на YouTube. И старая моя продажная душа на рынке за нее дают 1 тенге. Шипит, как слюни алкаша на только что включенном утюге. Позер, дешевая дешевка. Но кто же так стихи читает, бля? Наверное, только продавец из магазина, все, в том числе и ты, по 33 рубля. Он закатил глаза, конечно, и кочует, качается, как старая пизда. И кто с таким в своем уме ночует? Исключено, ребята, никогда. И правду говорят, что мать всегда почует, когда с ребенком приключается беда. Новинка. Запах анаши, самса и беляши. Сокровища восточной и западной души. Под городом река, под лифчиком рука. Седого и до боли знакомого старика. Отказ. Один ответ. На мой, на твой безумный мир и хочется, и нет. Знай, прошлое умрет, мое мне сердце врет. И я уйду, а вслед за мной нетронутый мой род. Обиженный, пристыженный, накрашенный, нестертый, бессмысленно, безжалостно, напрасно распростертый. Стихотворение просто магическое. Сейчас прочту, объясню потом почему. Я имею право грустить и всплакнуть иногда тоскливо, и быть кислой, неспелой сливой, и мечтать натощак, курить так, чтобы сшибало от первой затяжки. Я имею право грустить от того, что на сиськах растяжки, от того, что оранжевый Трамп во власти, от того, что вокруг одни несчастья, от того, что ты не звонишь. Ведь вдруг нет, не беда. Вдруг ты больше не позвонишь никогда. И стихотворение магическое, потому что только я бы дописала, он позвонил. Разделим на отрезки, порвем на обрывки, разделем в клочья. Тебе мои почки, вырывай с кровью, без церемоний. Точка. А мне твою печень, седую голову и волосы выдернуть с корнем. Тебе мои ночи с криками и густой пустотой. И пока ты ночуешь с той, что не стоит моих мозолей и заусенцев, забирай себе всех нерожденных мною тебе младенцев. А мне на память твой нервный тик, боль в распухшей лодыжке, твои самые новые книжки. Расскажи своей подружке, что я лучше ее. Йоу. Хотя хрен с ней. Оба идите к черту. Простая вещь. Кинжальная боль. Ест собаку клещ. Пожирает моль мое платье. Что? Там же все висит, где твое пальто. Солнце греет бок, невозможно спать. Там, где ты был бог, там теперь кровать. Что была алтарь, а сейчас труха. Ты был раньше царь, больше нет слегка.
Мой скупой словарь, я ушла, прости. Ненавижу, тварь, отпусти, впусти. Дай мне по лицу, рассеки мне бровь. Это то, что мы держим за любовь. И пока горит сторона лица от удара правой, той, что без кольца, ты бросаешь тень, и я вижу в ней своего отца. А это основано на реальных событиях. Остальные, в принципе, тоже, но это прямо такое, буквально. «Мне кажется, что я сейчас умру», — сказала ты однажды поутру, ввалившись как к себе домой в мою нору. Я ждал, признаюсь, тайной надежды. А ты легла в кровать, не сняв ботинки и не сняв одежды. Ну не блять. Легла и зарыдала, как обычно. Меня никто не любит, даже ты, не лги. А я сказала: «Сюмбике, веди себя прилично. Легла ко мне, сними хотя бы сапоги». Ты нехотя стянула блядские сапожки и вновь была живее всех живых. И я прикинул, что на этой ножке неплохо бы смотрелись 8 ножевых. Чтобы прекратить мудовые рыдания, я сообщил тебе, что ты нужна. А ты ответила: «Свежо предание. Ты лучше расскажи, с кем спит твоя жена». Точно. Может, мне тебя нагороскопить, нашаманить, переворожить? У наших гор, говорят, плоскостопие. Что же им теперь, не жить? Живет же вся нежить у нас на глазах, у нас под рукой. И прячется нежность от них, и прячется нежность в приемный покой. Скрывается страх, мимикрирует боль в стаканы, в бокалы, в рюмашки, в башмак. И наша с тобой седоеблая моль на наших глазах доедает форшмак. И лестниц пролеты летят мимо воли. Под лестницей я, недобитая, вою. Тебе эти песни, мой милый, не в кассу. Меня отведешь ты в сочельник, на трассу. Продашь за копейки, отдашь за гроши, за крошки, объедки небарской души. Не спеши, в России расстаются навсегда. Раз так, то где же мы с тобой живем? Нигде. В межзвездной пустоте, в межреберном пространстве. Между досок, в чужом заборе, вдоль которого так весело бежать и видеть, какой бедлам творится у соседей. Забор развалится, мы ляжем рядом. Сырой землей моих ответов ядом. Мы будем сыты. До глаз, бровей твоих, вранье. Сплошное, черное, пустое воронье. Прости меня за все, я знаю, не простишь. Какая же ты сука! Я режу пилкой для ногтей гашиш, а плачу, будто режу среднюю головку лука. Вы слышите чудовищный орёт в ночном дворе, осатаневший мартом кот. Я верю в то, что, как и мне, он спать вам не дает. И в то, что оба вы прекрасно понимаете, кто это, вам приветы шлет в преддверии засушливого лета. Конечно, я. Ведь больше мне заняться нечем. Вас время делает старей, меня лишь по касательной калечат. Ах, вот бы поскорее забыть вас, как ужасный старый сон, в котором умирали чужие дети, кошки и щенки. Забыть и не подать вам больше ноги, ключицы и руки. И вашей дряблой шеи не зажимать прищепкой своих губ, страдающих от герпеса. Святые небеса, явите мне уже такие чудеса. Суку чернобровую убить нельзя любить. Красивую, дворовую, позвольте позабыть. За истекший период примерно 6 моих подруг объявили, что они лесбиянки. И стали жить насыщенной гомоэротической жизнью. Каждая в прошлой жизни была замужем, и им не понравилось. Говорят, что теперь счастливы, ходят на парады, воюют с Милоновым. Мне на почве размышлений над этим феноменом приснился секс со звездой Инстаграма Ириной Горбачевой. Но, кажется, чего-то не хватало. Сладкое, как молоко, белое, как африканская улыбка, счастье, переходящее и зыбко,
а единственная в моей жизни рыбка покончила с собой. Ее звали Black Patty Guy. Она бросилась вон из тюрьмы своего аквариума прямо в рай. Собирай меня, разбирай, заведи мою ногу за голову, заведи свою руку туда, пока я не начну, как дурак, повторять слово «да». Эта дорога белая, как африканская улыбка, в никуда. Сладкая, как молоко. Отпускай легко и впускай легко. Я жиёк, я знаток разных поз. Со мной мой бог и мой невроз. Не дари мне роз, говори мне раз. Я люблю слова и скажу два. Две больших и противных любви внутри. Боже, сделай шаг, подари мне три. Как у вас настроение? Я вижу, что ты зеваешь. Мне плевать. Черным угрём из пьеты я ёбнусь с каменной плиты. На каменные плиты. С тобой мы будем квиты. И вновь на ты. Как толстые и синие киты. Мы изнутри набиты и сколоты. Как слабые и сильные электролиты. Мы тянемся, как сталагмиты к сталактитам, к дорогам прочь. Пустая и беззвездная, как ночь, бледуя и без зуба негодуя, бреду-бреду я. Туда, откуда под стаканником звеня, везут меня вагоны в ебеня. Межзвездное пространство замкнется в балагом убогом. И где-то между Гатчиной и Богом, прикрыв глаза темненные сурьмой, меня отпустит наконец-то то, что я звала своей тюрьмой. И я в носочках белых по лужам побегу домой. Как безжалостно и лихо пахнет тобой улица Полиха. В трамвае 9-го маршрута, в разрез с правилами кашрута, мои обветренные губы целуются с пластиком Бонаквы, голубым и грубым. А я ползу по рукавам Москвы, по Собянинской плитке, распуская себя на нитке. Облизает черный лак, черной курицей, лобызает мой трамвай твою улицу. Осторожно, двери закрываются. Позвони мне сегодня, пожалуйста, назови меня что ли красавицей, и я буду как светодиод. Позови меня смотреть шведский фильм, который называется «Поцелуй меня, идиот», и будем действовать по обстоятельствам. Снова на реальных событиях. Но это мне было 22 тогда. Над моей головой кружится чайка, наглая, жирная птица, а в 200 километрах граница со страной миллиона озер. Ночь светла, тонет небо в белилах, врач, женатый, блондин и позер, слегка вздернут на внутренних вилах моей юной души мародер. Нарываясь на крики «Браво!», он бросает в зеленые травы, резко снятое с пальца обручальное кольцо. Я вглядываюсь в лицо, учусь узнавать подлецов. По серебряным оттенкам глаз — это мой первый женатый раз. Не звони мне, пожалуйста, ночью. Приезжай, ты мне очень нужна. Эта сука не может быть вашей дочерью, моей маме, твоя жена. Вы потом без меня разведетесь, через 5 прорезиненных лет. Ты напишешь мне, можно я в гости? Я отвечу, конечно же, нет. На улице, названной в честь фельдмаршала Алленби, мы с тобой ужасно друг друга любили, в квартире, снятой через Airbnb. Мы сломали скамейку перед домом с грохотом, мы упали на святую землю с хохотом. Мы говорили часов 16 шепотом, чтобы потом покрыть головы чадрой казенного одеяла и заняться делами малыми, и заняться делами темными, чтобы утром прикинуться едва знакомыми, скромными и практически посторонними. Обещать друг другу, что в Москве больше ни-ни. Но, пожалуйста, Леша, ты хоть месяц мне не звони. Извини, что я снова звоню, говорил ты 3 раза на дню.
Не пройдет 4 недель, как я снова найду дорогу в твою постель. И опять 25, и опять 38,8. Осень, коньяк из пластиковых бутылок, кальвадос, простуда. Мы друг друга по очереди просим не делать этого друг с другом. Проходит год, два, ничего не стоят твои слова. Ничего не весят мои слова. Утро, кухня, 2 метра на 2. От черного рома нещадно болит голова. Я выхожу из твоего дома, удивляясь тому, что вообще жива. Люби других. Любитесь, сколько влезет. На мокрых простынях лежите соль друг друга. Я выйду вон из этого любительского круга. Я буду, скажем так, твоя подруга. Улыбкой синяков под темным глазом встречать твои рассказы о любви. Но только дай такое слово и больше не зови. По-честному, когда случится горе, когда захочется подохнуть от тоски, не вспоминай мои соски, не вспоминай мой номер, ноги, грудь, а вспомнишь, надави на волю и будь любезен, сразу же забудь. Тут такая юношеская попытка написать времена года, она не удалась, но в качестве просто развлечения я вам ее прочту. Осень. Мокро, грязно, сыровато, я не блядь, я травиата. Зима. Продрогнут пальцы и треснут губы, заледенеют бездомные в парке, застынут реки и лопнут трубы, зима раздаст вам свои подарки. Весна пришла, и ничего не изменилось. Ты снился мне, а я тебе не снилась. Лето. Все мы ходим под одним царем, все мы пили чье-то молоко, все мы обязательно умрем, но не обязательно легко. Мне был 21 год, как видно, что год удался. Про Лобковского стихотворение. Михаил Лобковский, известный психолог. В среду на прошлой неделе в Москве бушевали метели. И мы с Валентиной летели на лекцию о психотравмах в ее ярко-желтом авто. Главное правило душевного здоровья, сказал Михаил Лобковский, делать только то, что хочется. И я приступила к делу. Зря, что ли, я заплатила целых 2000 рублей. Давай-ка выпьем по пиву. Мне не хочется. Что с тобой, блядь, не так? Давай ебаться без гандонов. Мне не хочется. Что с тобой, блядь, не так? Я подумала, а чего же мне тогда хочется? Лечь на пол и плакать. Я легла на пол и заплакала. Зря, что ли, я заплатила 2000 рублей. Запасное правило душевного здоровья, продолжал Михаил Лобковский, когда вам говорят, я тебя не люблю. Это не повод расстраиваться. Это не должно влиять на вашу самооценку. Нет и нет. Здоровый человек идет дальше. А ты меня любишь? Нет. Я не расстроена. Угадывалась между глухими рыданиями. Олег говорит мне, Сима, ты впала в депрессию. Сходи к психологу. Блять, да я только что от него. Следующее стихотворение называется «Многосерийная моногамия». Для несоциологов в зале поясняю, это такое явление, когда вы встречаетесь с кем-то, вы моногамны, но потом вы расстаетесь, снова встречаетесь с кем-то, снова расстаетесь, снова встречаетесь с кем-то, вы, по сути, никому не изменяете, но моногамным вас назвать уже сложно с точки зрения теории, поэтому это называется «Многосерийная моногамия». Вот эти серые носки оставил Стас. Когда-то меня влекло сияние его глаз, влекло, тащило не туда куда-то. Вот эти джинсы мне купил Денис. Денис когда-то мне тревожил низ. Я думала, что та любовь неизгладима. Теперь я не уверена, Денис или Дима. А был ли мальчик? Мальчик был. Штаны, толстовки, свитера и платья напомнят мне былую страсть и пыл и рассветные объятия. О, барахло, вещички, между делом вы боль моя, страдание и печаль. Я сразу всех бы вас надела,
и закружилась, и унеслась бы вдаль. Ну и последнее. Можете похлопать пока что. Нет, все, друзья, ты не пришли. Теплый ветер ласкает рот. Теплый ветер полощет рот. Между прошлым и прошлым остается тот май, где ты нежно целуешь меня в живот. Ты целуешь меня в живот. Вот. На меня надвигается гром. На Тверской рот полощет ром. На Тверской рот ласкает ром. Мы как два корабля плывем. По Тверской мы плывем вдвоем. И мы падаем в водоем. Да, я твой идеальный разъем. И линкоров твоих порт. Ты заплатишь сверх всех статей за кошерно-халяльный эскорт. Я твой маленький драм-кружок, генератор претензий и сцен. Ты заплатишь за все, дружок, и слегка охуеешь от цен.